ТОНИС — это расшифровывается ТОНИС как творческое объединение новых информационных систем. То есть еще в то время, в 90-е годы, создатели телеканала закладывали ТОНИСу такую как бы судьбу, соответствовать своему названию. То есть постоянно показывать какие-то инновации, показывать что-то полезное. И это ТОНИС и делал. Первые передачи там в Украине про какие-то биокотлы, там, стеклопакеты. Я просто это все помню, как это все было, когда стеклопакета в Украине не было вообще. Было такое время, помните? Ну вот телеканал ТОНИС рассказывал, почему стеклопакеты лучше, как они берегут энергию в доме и так далее, и так далее. Потом мы показывали в то время технологии, казалось, супер новые. Это биокотлы и все, что касается возобновляемой энергетики и так далее. То, что сегодня уже действительность, тогда это было новое. Сейчас очень много интересного есть в мире, о чем можно было бы говорить и что показывать, куда вести людей. Вот мы в прошлом году открыли офис в Силиконовой долине в Америке. Офис Киев Смарт Сити с целью того, чтобы технологии, которые есть в Америке, вот не которые уже даже работают, а которые только в стадии зарождения вот в Силиконовой долине, чтобы мы уже в это время эти технологии могли выбирать и внедрять в Украине.